Предыдущие пять лет я был в оппозиции, и мои отношения с Генеральной прокуратурой строились только в рамках расследования достаточно резонансного дела о злоупотреблениях, коррупции и незаконной торговле оружием с Украиной. И, на мой взгляд, знаете, была масса примеров, на что толкал правоохранительные органы в части экс президент Ющенко, чтобы максимально заблокировать расследование, создать ситуацию, которая касалась дискредитации. Вы вот, я вам конкретно за питание про вас особисто, Поэтому, вы начинаете... Здесь, мне кажется, что мы, если посудить. говорим... Ну не посадили что... же его, когда он был пять лет в оппозиции. Это может еще быть проблема самого генпрокурора. Я думаю, что это мое сегодня преимущество, того, что я могу открыто и честно все говорить. не бояться ничего. Поэтому я бы хотел закончить мысль и сказать о том, что в целом мы заинтересованы и в том числе сегодняшняя позиция, чтобы Украина была правым государством. Знаете, я как раз хотел, чтобы Александр Медведько выступил в парламенте, отчитался о пятилетнем периоде своей работы в Генеральной прокуратуре. Возможно, ответил на для себя не совсем удобные вопросы, которые вас задал бы и в том числе я, потому что назначал пять лет на назад. Безусловно, Медведка назад Верховная Рада. Ну, знаете, мы пережили тот печальный период, когда, как правильно, журналист показал в своем очерке, что у нас было два генеральных прокурора, что это не могло не сказаться на авторитете самой прокуратуры. Я убежден, что Виктор Павлович Пшонко – это действительно профессионал, человек высокопорядочный, моральный который не только вернет надзорные функции прокуратуре, но и э, осознает, насколько сегодня ответственность колоссально лежит на этом ведомстве для того, чтобы не только навести порядок, но и создать, знаете, нерушимые принципы законности в стране. Ведь пять лет назад, если мы так вспоминаем, а сейчас как раз как раз годовщина Майдана, о котором мало кто говорит, ведь тогда, э, значит, звучали лозунги о наведении порядка борьбы с преступностью, криминалитетом, вот, закон один для всех. И вот страна прожила тяжелый пятилетний период. И все эти проблемы, и коррупции в судах, и все остальное, они ведь не создались за один день. И за один день их не решишь. Поэтому я убежден, что сегодня а мы налогоплательщики, граждане Украины платим на содержание органов прокуратуры миллиард, 200 миллионов гривен в год. Поэтому я убежден, что здесь нужно сразу оградить политизацию этого ведомства для того, чтобы никакие влияния политические на него, скажем так, им не управляли. И мы должны создать те механизмы, при которых бы прокуратура действительно отставила каждый. Выпуск. В Вашингтоне на здании Верховного суда в Америке написано Равное правосудие перед законом. Поэтому и здесь, наверное, неуместно говорить, что правоохранительная система, находясь в таких условиях, она не получила абсолютно никаких негативных моментов. Безусловно, да. Надо думать и о дальнейшей реформе правоохранительных а органов. А я же попереджал, когда вы принимали цель законные недолуг, здесь... я попереджал, что это будет. И здесь, Юрий Анатольевич, и здесь как раз необходимо осознать простую вещь, что государство не имеет никаких шансов на развитие, если все останется в таком же состоянии, как сегодня. И вот в конце ноября месяца, если зарегистрировал проект закона о внесении изменений в вопросах борьбы с коррупцией. В конце ноября месяца авторитетнейший орган европейский, ГРЭК, Комиссия по контролю борьбы с коррупцией, опять будет выступая по Украине, фиксировать то, что у нас высочайший уровень, и государство абсолютно в этом плане ничего не делает. И здесь я убежден, что и генеральный прокурор Украины и президент, который четко осознает, что это является одним из приоритетов государственной политики, нацелен на то, чтобы изменить кардинально ситуацию. Но если наш экс-президент виновен в различных махинациях, коррупции, то не должен быть у него иммунитет абсолютной безнаказанности. Вот что я хочу добиться и все-таки все докричаться до всех. Мы должны показать наконец-то, что никто не уйдет от ответственности, если он совершал правовые нарушения и совершал преступления. Я хочу сказать, что надо менять саму систему в стране, при которой бы э, любые нарушения, которые фиксировались, если берем статистику, то сколько было возбуждено уголовное дело по факту коррупции, и сколько до суда, и сколько потом получило обвинительных приговоров. Вы знаете, это даже не подается сравнению. Поэтому еще раз хочу сказать, если прокуратура на сегодняшний момент не станет действительно органом надзора и требовать соблюдения законности, Буквально от всех, начиная от гражданина простого заканчивая, скажем так, любым чиновником, то мы реально не звинемся с места.